Так, доброго ранку всім поїхали. Є що розповісти, є що обсудити. Мені вчора, я, мабуть, дуже критикую товариша Трампа. Він знову став Красновим. Прізвище у нього Краснов. І більше ніяк. То довгу монетізацію навіть не включав. Там нараховують там 3, коп... 3 цента якісь. Ну, Копійки. Ну, і то не вмикало. Бо вони не могли зрозуміти іскусний інтелект, я, які я слова висловлював Так, ну що, поїхали. Українці не здаються. Будемо лаяти і далі, продовжувати цих е, потвор. Расисти ударили двома кабами по Запорожжю Один був приліт по центральному автовокзалу. Ну, они, как обычно, скажут, что там был пол козов. Обычные люди получили ранения, мои э, шире спил И был удар по клинике Запорожского медуниверситета. Так. Э, Зеленский. Если Россия не хочет остановить войну, значит, треба остановить ее экономику. Ну, вообще, смысл... Вчера было много выступлений Зеленского. Смысл такой, что если Трамп опять захочет лобать Краснова с Путиным и на двоих расписать свои очка, то у них ничего не получится. То есть Европа дали понять, что они остаются с Украиной при любом лишении Трампа. Хорошую мысль сказал вчера этот Быков писатель. Он сказал, забыл как его по имени. Очень, ну его надо слушать, потому что довольно-таки умный человек. Ну он романтик по своему, летает в облаках, но если хочет, то может выдать гениальную мысль. Но общее содержание его слов было таково, что заканчивается эра вот этих автократов пожилых э, диктаторов. Например, того же самого Трампа вызывает э, восхищение Алиев, который узурпировал со своим отцом власть в Азербайджане и ряду кланов он просто ну, подходит. И он такими восхищается. И их эра заканчивается. Они тупотят ножками, вот эти 70 плюс, шоу. Ну, они на одном языке общаются, и Путин, и Трамп. У них ничего нет с нормами демократии, уважения к другому человеку. Это не про них. И ну, не исключено, что они попытаются договориться без нас. И будет орать, что Зеленский неблагодарный человек. Я договорился за дел, лучше которого не будет. Повылазили проплаченные, э, например, есть СМИ международные с именем, ну типа Бильд. Но они давно работают с ФСБ через разные там третьи, четвертые фирмы. Они начали писать, что это судьбоносное решение. Если мы не примем условия Трампа на Аляске, то нам типа кранты. Но это все говорят с 22 24 февраля 22 года. Это мы к этому уже привыкли, поэтому э, Европа тоже дала понять, что вы можете все что угодно договариваться. Если нас это концептуально не устроит, то кино не будет. Будем продолжать уничтожать этих людей, которые, ну не людей, запутались и пришли на нашу территорию. Кто хочет заработать, кто хочет кредит погасить, мы им погашаем кредиты путем осечения ног и конечностей. Да. Слав, героям слава армия Украины. Генсек НАТО Рюти заявил, что поставки оружия Украине продолжаются независимо от исхода переговоров Трампа и Путина. И это хорошо. Напоминаю, что экономика ЕС это 23 триллиона денег евро. Плюс еще страны и партнеры России европейская. Угу. Я по большому счету так скажу. Мы 7 месяцев 8 уже вытерпели этого Красного я его чуть Степановичем поназывал, но он в основном, ну, больше он похож на говно. И дальше вытерпим. Потом будут выборы в Конгресс. Там же по опросам американское общество недовольно поведением. Но ну, вот ему уже говорят, знаете, раньше были фильмы, красноармейцы, белогвардейцы, на них вырос. На этих фильмах. Ну, утром показывали фильм после АБВГД, в котором красноармеец убивал белогвардейцев. Я считал, кто сколько кого убил. И когда было подозрение, что это шпион, то ему давали пистолет и говорили, выстрели красноармейца, и тогда мы поверим, что это не шпион. Так и Трампу. Он только против пингвинов в Антарктиде не ввел санкции и пошлины. И Путина, да. Вот против всех уже вел. Только как в России он не касается. Там как-то помазано. Там выступил, да, он команду, у него есть ручная шлюшка Дж, Джеди, ее зовут Джеди. Ну, помните этого быка небритого, что ходил в футболках Советского Союза, серп молот красный. Вот это он, но ну, он такой, он ручной. Он один из лидеров вот этих маговцев. Пацана ядом дышит на Украину. Он тоже геополитик большой. Поехал куда-то там плавать. Потребовал за счет налогоплательщиков в США, чтобы ему там воду чи спустили, чи подняли в речке. Это показывает о том, кто он такой. На старости лет решил стать католиком, непонятно, что, набожным. Если всю жизнь в Христа не верил, то и не надо начинать. И, в общем, он тоже там сказал, что мы не намерены содержать Украину. это понятно, что вы не будете содержать. Это ж нас дезинформировали Гайдай про ЮЭЙ, его подельник Любавический, он же Любарский, Табахи, Шмабахи, вот это звездочеты, они нам лепили Горбатова, что будет какие-то еще что-то. Вот у них есть еще такой перепуганный олень, бегает по телеканалам. Он наталкивает Масачук за вгородний, тот орет, что Трамп это понадусы. Ничего не понадусы. Даже если он нам забочит от русского каких-то видов вооружения, все продается и покупается в Европе. Европа практически все производит. Плюс того, у нас уже ВПК дышит где-то на 65-70%. Да, слабое место за РПК, там программа провалена, но наде и мины протеопеходы. Надеюсь, Савка делает выводы. Трамп вознамерился выгнать всех бездомных из столицы США. Ну, с бездомными надо что-то делать. Я считаю, это ну, должны быть социальные службы. Я в этом плане не приветствую никаких норм демократии люди должны быть, я говорю, как есть, ни под кого не подстраив. Люди должны быть спойманы, сепарированы по виду, ну, что он стал бом бомжом, и отправлены в специальные такие помещения, где их помоют, дезинфицируют, окажут первую медицинскую помощь, кто наркоман пойдет на лечение, кто не наркоман, <клёх> займется ну, им там должен быть какой-то городок, они должны ходить в кино, заниматься спортом и ходить на какую-то работу. Да. Какие-то лапти, что-то такое делать полезное для общества. Всё. Они не должны во всех районах, как я смотрю, в районах США валяться на бордюрах со шприцами в паху, либо просто разбить палатку, где ему там заманеться и жить. Там. Ну, не должно быть. Есть какие-то социальные нормы, Пусть это за счет налогообложения первично будет эти лагеря создаваться, но человек должен жить в нормальных условиях и быть социальным, а не асоциальным. В этом я полностью поддерживаю Дональда Адольфовича Красного. По словам Трампа, преступникам уезжать нет необходимости, так как они попадут все в тюрьму. Хвороба Альцгеймера переможена. Добавка литию а и мозг мозух и видновлюй память. Ну, низкий поклон этим ученым, этим очкарикам, господи. Какие вы, вы великие. Так. Там много выступило. И у такер вы вылез там, и, и, и Джуди. Хорошо, что не Анус, а Джуди Венс. Начали рассказывать, что решение это не понравится обеим сторонам. Те решения, которые договариваются Трамп, они не нравятся только украинской стороне. Потому что они полностью учитывают пожелания Путина. Поэтому мы все это услышим, все это увидим и пошлем их нафиг. Да. Там и Уитакер выступал, сказал, что тоже это решение не понравится никому. Просто так какие-то малые или большие территории менять не будем. А, просто, а не просто так будем. да? Ну, такая речь была, о которой мне, я хвалил этого Уитакера, а вчера мне хотелось подойти и набить ему физиономию. Да. Кава сколько на раду есть для обговорения саммита Трампа, то Путина. Ну, и позиция такая, что не надо нас без нас женить. Все правильно. Мэр сдавит на Трампа, требует вести санкции против РФ. Он не ведет, он э, Дональд Адольфович Краснов. Кстати, когда была русско-японская война, когда Николай II воевал и получил мандюлей там и сухопутных, и морских, Сусима, вот это, то их мерил э, Теодор Рузвельт. Но он тогда больше выступал как партнер Японии. Там хоть и Россия проиграла, но в официальном коммунике они добились, что э, война это признана как ничья. Вчера был обстрелян город э, родина Романа Абрамовича. Это друг у нас есть такой <coughs> потерпевший балда номер 7 Андрей Шевченко. Ну, это МЕБ. Его непонятно, что назначили представителем Федерации футбола Украины. Этого недостойного человека. Ну, у нас динамовские сердца. То, что он себе ногами зарабатывал деньги, мы тут причем. И вчера, а он друг Романа Абрамовича. И вчера бомбили город Ухта. Он оттуда родом. Уитакер, да, выступал, вчера выступал. Он сказал, что просто так не отдадим куски территории, за которые сражались э, армия Украины. Ну, это много чего говорил. Речь была сложная, но к ней есть сплошные вопросы. 2 августа стало черным днем бокса. Были, были бои коммерческие, профессиональные в Японии. И после этих боев в разных поединках умерли сразу два боксера. Хиромаса Уракава и Шигитоши Катари. Да, бокс это кровопролитный вид спорта. Я всегда призываю, что судьи должны вовремя останавливать бой. Не допускать избиения боксера, который потерял координацию и часть двигательной системы. У нас люди кровожадные требуют, чтобы людей добивали. Но я как человек, который долго боксировал, призывает тренироваться в шлемах тренировочных и судьям вовремя останавливать бои. Хорошее выражение услышал. Хороший вкус нужен тем, у кого нет денег на сапфиры. Ну, там в фильме одна мадам, жена бандита оконченного, одевала сапфир огромный на шею. И она, и она говорит, это, да, по-моему, правило плохого вкуса, такой сапфир висит. А он сказал, хороший вкус нужен тем, у кого нет денег на сапфира. Я считаю, что хороший вкус это как раз и признак крутости человека. Да. Чем ты богаче, чем меньше у тебя этих цасок на руках, на шее, на ушах то тем и ты эстетичнее одет и просто себя ведешь в обществе, тем ты величественнее. Вчера слушал, там у нас есть лизун обыкновенный, это Дмитрий Ильич Гордон. Он, он вчера вел в лох, вылезал все гениталии, какие можно только Алиеву, хотел сказать Гейдару. Нет, я вот этого сына не знаю, как его зовут. Говорят, игроман был, проигрывал много денег в молодости. За ночь мог проиграть 5 миллионов долларов в кассике. Даже я пошел вот это после интервью Гордона Васи Голованову, российскому пропагандону. Два раза ходил подмываться во время его интервью. Да, лизун обыкновенный. Это такая порода есть людей. Он вылезал кому угодно, начиная от Кобзона, заканчивая Алиевым. Он же и этому лизал, Чехчерику первому. я это мечтаю, чтобы вы были нашим президентом. Ну, я прощал про Дмитрия Ильича, что у него восьмой дан по скоростному Ануслину. Да. Так. Ну, я делал вопросы, что после 15 часа будет дедлайн какой, 8 дней даст, 2 недели, 50 дней, либо ничего не даст. И у меня там побеждает пока вечность. Сделаю, посмотрю эту страничку, старинку. В Ютубе вечность. Никто не верит в искренность. Один только вот этот завгородний дурачок, что лазит по эфирам на Талке Масичук. Тут и про Трампа лепит Горбатова. Оно такое, оно перепуганное. Это типа топ-эксперт. Из приемного, высокоточными бомбами в районе Олешек снищено э, близко 25 оккупантов, поранено 11. Командир, начальник штаба, начальник инженерной службы, это командир взвода батальона. А хорошо. Много читал об отце Дудя, он сам украинец этнический, он был главки КГБ СССР. И после того, как приехали не с Германии, работал в Москве в разных военных ведомствах. Ну, Дудь комитетская сучка. И он стал начальником военной кафедры МВТУ имени Баумана. Это был самый главный инженерный университет, типа Массачусетс, только на советский манер. И эта должность, ну, однозначно, генеральский комитет. Да. Дудь в последнем интервью, который я брал у Невзорова, очень хотел узнать э, нюансы охраны Невзорова. Как, какими машинами его возят, где охрана расположена за стенкой, проживает ли охрана рядом с его квартирой. Да. И вот это все интересовало этого оппозиционера Юрия Дуя. Видимо, готовят покушение на Невзорова и попросили, чтобы Юра узнал все нюансы. Читал об обмене, который должен был состояться... Оказывается, договорились, типа с Москвой об обмене Красникова этого киллера на Навального. Ну и как только ударили по рукам, и Путин дал приказ сразу же его убить. Ну, в этом весь Путин. И передал орден Ленина маме вот это, замглавы ЦРУ. Ну, мы его тут убили. Я не знаю, что еще до сих пор есть ордена Ленина в России. Да. Забежали там около 10 ДРГ в Покровск. Я бы этот город хорошо знаю. Это один район, который разделен дорогой, и многоэтажки. Начиная от 9 этажек, заканчивая 5-этажками, еще и частного сектора. Ну, получается, что мы фронтально вообще не контролировали город. Хотя мы там 11 лет ставка, можно было это продумать. И предполе очень удобно минировать. Очень удобно. Ну, оно не минируется, да. И поэтому потом наши пацаны бегают по домам, ищут, куда разбежались эти россияне. И многих вылавливают в центре города. Ну, центр города там это, ну, там только зашел город, ты уже в центре города. Ой, так. Читал много о ремонте, который делает Трамп в Белом доме то говорят, этот, э, Белый дом после ремонта Трампа называют квартира форцовщика. Я не исключаю, что после 15 числа Зеленский и Трамп разругаются. Э, он спустит Джуди Венсона Зеленского, этот старый э, маразматик. Ну и будет требовать, что подписывайте немедленно дел. Но Зеленский уже четко сказал, что ну, на меня не рассчитываете. Услышал выражение, Трамп это прораб на советской стройке. Ему все равно, что будет с созданием задра. Главное сдать вовремя. Точное выражение. Это о нем сказал. По каскаду водохранилищ, которые строили на речке Днепр. Основная их задача была, кто бы вам что ни говорил, Сталин видел в них естественную водную преграду против наступления войск НАТО. И поэтому делали эти каскады. С получением электроэнергии это особо никак не было связано. Была задача сделать большие болота. И когда ставили эти каскадные гребли, то, например, как Днепрозжинска, есть сама ГЭС, а вот эта вся выемка возле Калоши, которая идет аж до 9 микрорайона, она вся была заминирована. Там специально есть инженерные каналы. Ну, за это спасибо Сталину, да. Кстати, когда я говорил, что Николай I планировал захват Босфора и Данеллы, то это все полностью воплотил в жизнь Александр II, война 1877 года, 1878. Они уже дошли до пригорода Стамбула, уже стояли в окрестностях Стамбула. Ну, это Шибка, Болгария и т.д. Но страны европейской коалиции, Британия, Франция, поставили ультиматум. И в том числе, по-моему, даже Австрия. И российские войска были отведены. Это был очередной поход на Босфор и Дарданеллу. Там был, устроили хаос в Варшаве покойники Макса Коржа. Я думал, что он за Россию поет, а он, оказывается, в Европу уехал. Но я не слежу за этими музыкантами. Я не знаю, за кого он сейчас, раньше его обвиняли, что он, типа, не осудил войну и петляет в России. Быков об итогах переговоров на Аляске. Выйдет ранг прессы, обнимет Путина, скажет, все нормально, мы друзья, и на следующий день по Киеву прилетит Орешник. В общем, в России в Архангельской области мужик подпалил релейный шкаф по заданию типа СБУ. К нему нагрянули полицейские Мордора. Один был убит полицейский, второй тяжело ранен. <coughs> достойный человек, 47-летний этот мужик. Смотрел эпичный бой и прекрасную работу на Сумском направлении 71-й бригады. Ихние СБС это воздух разобрали мотоциклистов и выбили с очередного населенного пункта россиян. Но это идут бои на самой границе с Российской Федерацией. Ну я видел видео, где они больше 20 человек на этих мотоциклах разобрали в холм. У этих кто на мотоциклах, это одноразовые однозначно. Отчеты СБС Мадьяра за 9-10 уничтожено 315 человек и изнищено 1478 уникальных целей. Героям слава. Читаю много про выходцев из Российской империи, в том числе из наших мест, из зоны оседлости. Ну, в основном евреи, которые добились больших успехов в Голливуде. Один из них был такой Лейб Мильштейн, он родился в Кишиневе, но работал в основном в Одессе, эмигрировал. И он вообще первый обладатель кинопремии «Оскар» в 1929 году. Его знают как Льюиса Майоу Стоуна. Также, также читал много про человека, который эмигрировал с Ковеля, это Волынь. Абрахам запрудер. Он плюс ну, я стал таким в Даллассе предпринимателем средней руки. Была фабрика текстильная. И он на свою камеру <coughs> <coughs> снимал <coughs> визиты Кеннеди в Даллас, когда его убивали. И заснял, как шла стрельба именно с дома, в котором предположительно был этот снайпер. И интересную я такую же историю прочитал про Яшу Гельмана. Он потом писался как Жак Гельман. Он эмигрировал из Российской империи, он родился в Санкт-Петербурге. И основал киноиндустрию Мексики. Вот эти всякие многие мыльные оперы мексиканские, мексиканский Голливуд. Его основал Яша Гельман. Он потом писался как Жак Гельман. Ну а так в принципе все, всем хорошего дня, маленький выпуск, новостей больше нет, бережем себя, следим за здоровьем, желаю всем всего наикращего. Лайки, подобайки, підтримка, дуже вдячна.